Добро пожаловать в клуб любителей хороших фильмов Like Film. Для быстрой навигации по списку фильмов используйте тайм-коды в описании. Король Лев. История об отважном львенке по имени Симба. Знакомые с детства герои взрослеют, влюбляются, познают себя и окружающий мир, совершают ошибки и делают правильный выбор. Проклятие плачущей. В метре друг от друга, пространство, в котором они существуют, диктует жестокое условие. Влюбленные должны находиться не ближе метра друг от друга, им недоступно даже прикосновение. Но истинная любовь не знает границ, и чем сильнее чувство, тем больше соблазн нарушить правила. Рожденный стать королем. Помешанный на времени, когда Стилмана бросает его подружка Дебби, он делает то, что сделал бы любой убитым горем гений, собирает машину времени. С помощью своего изобретения Стилман получает шанс вернуться в прошлое. Заручившись поддержкой лучшего друга Эвана, молодой человек пытается исправить каждую ошибку в отношениях с возлюбленной и не допустить их разрыва. Ричард прощается. Профессор колледжа решает жить на полную катушку, после того, как ему ставят серьезный диагноз. Отныне все запреты сняты, а тайные желания могут наконец осуществиться.
Одаренная. Матрица времени. Саманта – крутая девчонка, которой всегда и во всем везло. Но в тот день, в пятницу, 12 февраля, что-то пошло не так, а потом авария на трассе. Пишите в комментариях, какие фильмы, по вашему мнению, стоит добавить, и другие замечания и предложения. Спасибо за внимание. До скорых встреч!